Всем привет! Сегодня я вам расскажу о фене. Хочу рассказать одну проблему, которая встречается довольно часто у фена. Такой шум непонятный при работе. То есть на основном он работает на больших скоростях. То есть на первой вроде бы нормально. На второй такой треск, как будто бы что-то задевает за что-то. В некоторых случаях бывает и на первой скорости. Как это исправить, сейчас я вам покажу. Так, ну в первую очередь надо его разобрать. Разбираются фены все по-разному. То есть в этом случае, то есть есть винтики. Он еще ни разу не вскрывался. То есть пломба стояла. Откручиваем два винта. Ну тут у нас заглушечка. Просто ее тоже снимаем. Ну, можно не снимать. Роли не играет. То есть бывают такие фены, что очень сложно. Вот именно тут все на защелках сидит. Винтики могут быть скрытые. То есть ищите. Ну, тут один винтик с краю точно должен быть. Он или за защелкой может быть, или за декоративной накладкой. То есть так. Ну, тут у нас шестиграннички. Откручиваем шестиграннички. Так, все открутили. Теперь можно взять пластиковую какую-то карточку и потихоньку раскрывать. Сверху, вот тут, повторяюсь, защелки. То есть тут могут быть не сильно плотные, могут быть плотные. Тут уже, в принципе, раскрывается сверху. Так, тут у нас есть еще вот эти полосочки. Аккуратно их тоже надо снять. Так, тут одна отошла. Вторая тоже. Осталась одна защелочка. Все. Это можно все почистить, продуть. Так, и виновник всего торжества — это крыльчатка. То есть тут со временем образовываются трещины при там падении, при перегреве на крыльчатке. Вот видите, тут трещинка, короче, везде. Да, при больших оборотах лопасти раскрываются сильней и задевают за корпус. И получается такой вот звук и следы от них. То есть вот видно даже по этой крыльчаточке, что она уже так немножко подточилась об этот корпус. Что нужно сделать? В идеале, конечно, нужно менять крыльчаточку. Но так как их нету, достать сложно. Ну, можно, но они разные по размерам. То есть проблематично. То есть мы будем восстанавливать вот эту вот крыльчатку. Для ее снятия используем саморез. Тут у нас есть отверстие. Если у кого на некоторых фенах его нет, этого отверстия. То есть если его нет, можно просверлить. То есть мы, вкручивая сюда саморез, тут просто проблема вот именно в этом фене я вижу. То есть вал практически на краю находится, который насажен. То есть тела пластмассы очень мало, чтобы задавить, выдавить этот вал. Ну, сейчас будем пробовать. Нужно, короче, снять крыльчатку и ремонтировать лопасти. Короче, берем саморезик, саморез шуруп с тупым краем и вкручиваем сюда. То есть вкручиваем, да, и выпрессовывается потихоньку вал. Ну, я же повторяюсь, тут у нас тела пластмассы очень мало, не знаю, получится ли. Но в многих фенах этого тела достаточно, чтобы его выдавить. Так, все, посмотрите, вот так вот оно выглядит. Накрутил я саморез и потихоньку пошло. То есть так, усилиями небольшими крутим, держим крыльчатку, закручиваем саморезик. И крыльчатка вылазит.
Так оно выглядит. Все, теперь снимаем обратно. Все, теперь наглядно видно наши трещины крыльчаток. Это уже совсем плохо. Это уже тоже доходит. Короче, надо все его ремонтировать. Заодно можно снять отсюда волосы, которые тут наматываются. На некоторых ставят тут ножи, которые типа перерезают. Ну, ничего там они не режут. То есть практически постоянно тут накапливаются волосы. Все. Так, теперь крыльчатка. Так, крыльчаточку мы сейчас помоем, потому что это от щеточек. Тут и налет, и грязь. То есть хорошо моем зубной щеточкой с мылом и дальше ремонтируем. Все, крыльчатка отмыта. Она полностью из прозрачной пластмассы сделана. Так, смотрите, наша задача укрепить лопасти. То есть мы берем с этой стороны и с этой стороны. То есть каждую лопасть покрываем чем-то жестким. Смотрите, хорошо бы было двухкомпонентным клеем, который засыхает быстренько и создает слой толстый, который будет держать нашу лопасть. Не нужно там, допустим, там ее просто приклеить, нужно ее армировать. То есть вот эту часть мы будем промазывать. Ну, у меня есть клей, который с отвердителем, тоже двухкомпонентный, который быстро затвердевает. Чтобы создавать, и мы будем несколькими слоями накладывать и армировать вот эти вот части. Как это сделать, сейчас покажу. Так, ну начинаем с внешней стороны. То есть вот тут. Там уже как вам угодно. Начинаем с вот этой проблематичной. Так, просто проливаем клей. Если у вас нету двухкомпонентного клея, можно использовать обычный этот клей секунда и так далее. То есть мы проливаем, делаем такой бортик и оставляете сохнуть. То есть, ну, у меня двухкомпонентный, я его сразу отвердителем, чтобы он не растекался сильно. Он прозрачный, ее особо не видно, может сбоку так видно. То есть вот уже там вот, получается, я вот эту раковину залил клеем. И идем по кругу. И так делаем несколько раз. С одной стороны, потом с другой стороны. Армируем вот эти вот части, получается. Так, крыльчаточка у нас готова. Так, смотрите, ну, такой вот получается эффект. Как будто бы сварочный шов вокруг. Вот оно, тут все по краям. Получается усилена вот эта вот часть. Самая такая тоненькая. Если есть какие-то там неровности, там можно подпилить, чтобы завихрения воздуха не было. Вот, допустим, тут торчит кусок клея. Вот. Это я подпилю. Все, то есть сейчас получается жесткие лопасти, не шевелятся. И можно оставить обратно. Ну, сейчас немного подшлифую.
Все, крыльчаточка готова. Можно собирать обратно. Собираем обратно. Крыльчатку просто насаживаем. Без ничего. Если вы чувствуете, что крыльчатка слабенько держится на валу, слетает, то, конечно, промажьте и тут, клей капните и посадите. Тут, в принципе, еще нормально. Заходит хорошо. Все. Крыльчатка на месте. Все можно проверить так. В принципе, ну, будьте осторожны, конечно, потому что тут все не заизолировано. Включаем на вторую скорость и в розеточку. Все, на второй скорости никаких задиров нету. Все работает отлично. Собираем дальше. Все, фен собран. Проверяем еще раз. Включаем на 0. Все работает отлично. Смотрите, у кого есть вопросы по технике, которые есть у меня на канале, задавайте вопросы. То есть у меня канал с обратной связью. Стараюсь всем помочь. В чем могу, тем помогу. Ну а кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем спасибо за просмотр, всем пока.